А, это новый пылесосик? Еще не распаковывал. Да. Пазик. Пазик. Вот. А ну, погоди секунду. Ты его прям не вытаскивал еще? Нет, ты в магазине, говоришь, скрывал. Я думал, ты его посмотрел, а потом скотчем запаковал. Где? Еще на него наступает. Он как будто компактнее, чем мой выглядит старый. Он небольшой. Колеса где-то еще, да? Уши точно такие же, как у меня были. Вот фильтр где? А вот это что такое? У Это меня поплавок. здесь фильтр был. Это поплавок. Могли бы из нержавейки базу, да, сделать? Да. Или они следующую модель с нержавейкой доплачивают? Это же модель с нержавейкой, я не стал брать, потому что вода попадает, не вода, типа закоцается, типа я пластик специально брал. Ну мой быстро покоцался, кстати. Ну ничего, это не влияло на работу, но покоцал. Нет, ну я в плане того, что пластик, разница была 3 рубля. От металла пластик. Как что, колеса? Заодно и распаковка керхера. Они забиваются, вроде не закручиваются. Да? Ты еще не заметил, там не резьба. Один бесплатно. Да, я его потом разрежу, с него выкидывать. У меня, кстати, бумажные мешки были в комплекте. А это такой. Я покупал, по-моему, тоже бумажные. О, фильтр. Че, как тепло стало? Ну да, хорошо. Попробовали сегодня первый раз ВД-4, тянет очень здорово. Но после торнадора мы увидим еще столько тут песка, что берега не видно. А машина сегодня ему проходила. Так, и вот мы банально, скажем так, чуть похимчистили, чуть сделали, скажем так. Теперь сравниваем. Коврики, которые не эксплуатировались практически, на этих ковриках находилось там 3-4 человека за 2 года, сзади у меня никто не ездит. То есть, грубо говоря, пыль, песок, это просто после того, как пропылесосили коврик. Обычным керхером пылесосили. Причем, да, ну как, ВД-4, да. Хороший пылесос, который втягивает. Это вот максимальный результат, чего можно на нем добиться. Теперь смотрим сравнение на убитый коврик салона передних пассажиров. Это после химчистки, после работы.
То есть он стал гораздо мягче, поменял цвет, текстуру. Тут прям видно песок на заднем. А? На заднем прям видно песок. Грубо говоря, обычным пылесосом, вот именно в химчистке, это мы сейчас берем вот обычный, грубо говоря, коврик. Это что у нас было, правильно?